Это пишет этот, Храпов, видимо, писал. Земля тряслась, волною колебания был опрокинут город Ашхабад. В развалинах оставшиеся здания об этом и сегодня говорят. Об этом говорит мечеть туркменов, зияющие раны обнажив. Здесь многие уж были, несомненно, и доставали здесь карандаши. Стена чернеет, в именах и датах то экскурсанты записи вели, мол, были здесь такие-то, тогда-то. Да, были, посмотрели и ушли. Я лишь одну из надписей в мечети, да их по тех пор мог в памяти хранить. Вот строить научусь, и стены эти я постараюсь вновь восстановить. Такое вот стремление и желание должно присуще быть сегодня нам. Отметили большое колебание сейсмографы Господни по церквам. Вот здесь видны проломы в Доме Божьем, а там сошли с фундамента столпы, и гнется трость предутонченной ложи, и вновь Христос хулится средь толпы. О, как нужны теперь нам христиане, которые могли бы повторить: я приложу все силы и старания, чтобы Божий дом опять восстановить. Поменьше б тех, кто смотрит равнодушно на раны церкви в тягостные дни. Поменьше б тех, кому одно лишь нужно, что в списках общин числились они.